Это случилось лично со мной в 2018 году в небольшом селе под Костромой. Я ехал к бабушке в гости, но из-за метели дорогу перекрыли. Пришлось заночевать у случайной знакомой, которую я встретил в автобусе. Тетя Лида работала фельдшером в той местности. «Можешь переночевать у меня, ну или со мной», — сказала она. «Только в заднюю комнату не заходи». Дом старый, деревянный, пахло травами и лекарствами. Все было тихо, спокойно. До полуночи. Ровно в 0 часов я услышал стук. Сначала, как будто по стене снаружи. Потом, как будто изнутри, из той самой задней комнаты. Одним словом, Грей и красная комната отдыхает. Я подумал, может, мыши, ага, какие нафиг мыши или что-то еще. Но потом услышал голос. Тихий, с хрипотцой, будто мужской. «Пустите меня, пожалуйста». Я остолбенел. Дверь в ту комнату была закрыта, но из-под нее тянуло ледяным воздухом. Утром я не выдержал, спросил Лиду, кто там. Она помолчала. Потом сказала. Мой муж умер в прошлом году. Я не дала попам его отпевать. Грешен он был. Теперь он иногда стучит. Просится. Но я не открываю. Я подумал, что это бред. Но когда собирался уходить, она кинула мне маленький мешочек. Возьми с собой. Не выкидывай. Если он пойдет за тобой, это защитит. Я до сих пор храню этот мешочек. Потому что через 3 дня у себя дома я снова услышал этот стук. Уже за своей стеной.